Салют, друзья! Меня зовут Макс Юн, и вы на моем канале, где мы говорим об АСБ. В одном из прошлых роликов я рассказал об истории команды «Старые друзья», одновременно с этим запустив новую рубрику «Истории команды АСБ». Вам вроде бы понравилось, и вот мы продолжаем. В прошлые выходные я был в Москве, где базируются сразу две топовые команды российского, а значит и мирового АСБ – «Партизан» и «Боярд». Мне повезло, я смог взять интервью, пообщаться как с Дмитрием Кунченко, капитаном «Партизана», так и с Сергеем Уколовым, капитаном «Боярда». Так что мы продолжаем узнавать истории команд. Сегодня поговорим о «Партизане», а в одном из следующих выпусков о «Боярде». «Партизан» – одна из старейших действующих команд АСБ, а может быть вообще старейшая. За свою многолетнюю историю команда собрала огромное количество наград. В копилке есть российские и иностранные турниры различных масштабов и неоднократные победы на Кубках «Динамо». В случае, когда мы говорим о битве наций, «Партизан» обычно представляет страну в боях 5 на 5, как Россия-1. Таким образом, команда является 8-кратным чемпионом мира. Два раза первая российская пятерка формировалась на основе других команд. Но даже в этом случае, в 2018 году, два бойца «Партизана» все равно входили в состав первой российской пятерки. Свою историю команда начала весной 2007 года. Тогда на районный турнир в московском Биберево заявилось несколько команд от клуба «Берн». Стоит сказать, что это был едва ли не второй турнир по боям 5 на 5 в России за всю историю. Тогда умы российских реконструкторов были в основном заняты большими бугуртами. 50 на 50, 80 на 80, 100 на 100 – это реалии тех дней. Формат 5 на 5 воспринимался как что-то экспериментальное или даже тренировочное. Как что-то, что позволяет себя держать в форме между сезонами больших бугуртов. А может быть даже так не воспринимался. Не знаю. Это было лишь начало, и было совершенно не очевидно, что уже через 3 года пройдет первый в истории чемпионат мира, где бои 5 на 5 станут одной из основных номинаций. Итак, 2007 год, Москва, Биберево. Клуб «Берн» выставляет на этот турнир две команды – «Партизан» и «Пионер». А за полгода до того первый в истории России турнир по боям 5 на 5 выиграла другая команда из Берна – «Патриот». Мне всегда было интересно, почему в начале пути берновские команды всегда назывались на букву «П». И я наконец узнал. Просто. Просто прикольно. «Патриот», «Партизан», «Пионер». Так как не было ясно, как относиться к новому турниру, то и к формированию команд относились не очень ответственно. Состав мы собирали чуть ли не из метро. Единственное, я точно помню, кто был в составе в первого дня. Это был Сырцов Михаил из Зеленоградского отделения тогда еще, и Александр Ванченков, он же Абеларда, всем известный. По-моему, тогда сражался за нас Володя Коваленок, но я не помню. На второй день я увидел фотографию, там состав более читаемый. То есть мы усилились Пашей Паньковым из московского клуба «Берн», Алексеем Чулковым, он же «Ветер», и Денис, к сожалению, не помню его фамилию, здоровый такой парень из клуба «Нюрнберг». Сейчас сложно в это поверить, но свой первый турнир «Партизан» не выиграл. Первое место взял московский клуб «Безингем», а «Партизан» взял второе или третье место, сейчас уже никто не помнит. С самого начала «Партизан» претендовал на самые высокие позиции. Однако на первом этапе своей истории, которую примерно можно обозначить как 2007-2009 год, команда занимала вторые места, уступая берновскому же «Патриоту». Да и состава конкретного не было. Был только неизменный капитан Дмитрий Кунченко. А остальные бойцы то приходили, то уходили. К составам тогда относились несерьезные, просто формировали из бойцов клуба, которые приехали на турнир. Второй этап, а стоит сказать, что Дмитрий Кунченко делит историю команды условно на 5 этапов, начался в 2009 году. Тогда «Партизан» впервые начал выходить на первые строчки. В АСБ вернулся Артем Горюнов, точнее он вернулся в бои на мячах. ИСБ, как названия тогда еще не было. Так вот, он вернулся и влился в состав команды. Кроме того, уже на постоянной основе за команду дрались Александр Ванченков и Федор Богданов. Таким образом, состав стал стабильным. Это не может не сказываться на результатах. И в 2009 году в Санкт-Петербург на турнир команду приехала хоть еще и не в статусе неоспоримых чемпионов, но в статусе однозначных претендентов на победу. Заряженных ребят с амбициями, я согласен, но очень интересный момент. Тогда еще говорить о какой-то тотальной безоговорочной доминации не приходилось, потому что, если ты помнишь эти бои, первый бой с командой «Оплот добра», тогда еще просто ПЛК. Первый бой мы проиграли. То есть это был прям первый бой соревнования. К сожалению, такое бывает, что... Это, кстати, часто бывает у «Партизана». Не часто, но раунд. Бывает, что раунд... Да, первые бои мы проигрываем. Но соревнование осталось за нами. То есть потом мы разогрелись, разошлись. Очень хорошее мероприятие, заряженное, энергичное, скоростное. Мы победили, заняли первое место. После этого мы
откатали сезон, ну, уже занимая первые места. И в 2010 году мы вышли на Продар. Продар, ты помнишь, что это... Продар — это был финальный этап отборочного цикла в сборную России. Да, тогда это был первый Продар, первый отборочный этап сборной, ну, да, по-моему, первый отбор в сборную России, соответственно, который мы выиграли, и первый раз на нашей памяти мы стали Россия-1. То есть мы, скажем так, можно сказать, официально в России получили статус сильнейшей команды. Таким образом, второй этап истории боевого коллектива «Партизан» — это путь от подающей надежды команды к однозначному лидеру. При этом лидеру не только внутри страны, но и лидеру на мировой арене. Ведь став по итогам Продара командой «Россия-1», «Партизану» предстояло проверить себя в боях с лучшими командами Украины, Белоруссии и Польши. Логичным завершением этого второго этапа я бы сказал битва наций, а точнее ее 2 последних дня, потому что все мы прекрасно знаем, да, кто становится чемпионом, кому больше всех надо, кто больше всех стремится. Я сейчас даже не говорю про тренировки, про это, потому что это всего лишь маленькие ступеньки, да, кто превозмогает и, самое главное, побеждает себя. То есть для меня был очень показательный момент, когда я понял, что я занимаюсь всерьез и надолго, когда мне накануне попало случайно в глазницу топором, я получил сотряс, 5 швов, вышел... Это была первая битва наций. Да, это была первая битва наций, вышел, соответственно, этот день из боев, но на следующий день мы выходили в финал в пятерках и выходили на Украину-1. Я пошел драться, несмотря на то, что меня шатало, несмотря на колоссальное напряжение как физических, так и моральных сил. И выйдя в этот бой, мы его выиграли. Я помню этот эмоциональный всплеск. Трибуны кипела наша сборная, которая за нас болела. Для нас это было очень важно. Вот эти вот бурлеск эмоций, он был просто непередаваемый. Очень характерный бой. Просто вот помню, очень характерный бой. Я помню свои ощущения, что у меня был сотряс, ну или какой-то микросотряс. Я помню, что я очень плохо стоял на ногах. Я понимал, что передо мной, по сути дела, сейчас 2 двери. Я могу сказать, что я и так неплохо поработал, получил травму. Могу пойти отдохнуть, и мне слова никто не скажет. А могу пойти в другую дверь, пойти до конца и пройти этот путь. А там будь что будет. Я выбрал второй путь, пересилил прежде всего себя, потому что, если вы помните, что до нас этого никто не делал, и тот возраст, который, в принципе, был достаточно нежный возраст. Это сейчас в 21 акселераты, все видят, знают, что делать, повторять за нами и так далее. Но тогда это был никем не пройденный путь, я понял, что мы его пройдем. То есть я бы отметил, безусловно, этот бой. После такой важной победы на первой битве наций в истории команды начался 3-й этап, который продлился 4 сезона с 2010 по 2013 год. 10, 11, 15, да, 4 сезона. «Партизан» стал командой, в которую стремятся. Сильнейшие бойцы хотели попасть и закрепиться в сильнейшей команде мира. Кунченко теперь приходилось выбирать, задумываться, брать или не брать того или иного бойца в команду. Ведь, несмотря на разрешенный лимит 8 человек, команда редко когда выезжала больше, чем в 6 человек. Лично мне всегда было интересно, почему, и Дмитрий ответил. Ну, просто. Я думал, кого брать, кого не брать, потому что, ну, в принципе, там я считал, что 6 человек более чем достаточно. Почему не 8? А тогда, не знаю, тогда было не принято меняться, или точнее не принято было у нас меняться. То есть 90% боев основа проводила на поле, без замен, нарабатывая соревновательный опыт, нарабатывая силу воли, физическую силу и так далее. Ну и, в принципе, как бы мотивация, подготовленность была на уровне. На этом этапе истории «Партизана» его уровень настолько вырос, что даже капитану, человеку, который буквально создал эту команду, который был в составе буквально самого первого боя, пришлось задаваться вопросом, а тяну ли я на этот уровень? И, кстати, лично для меня, как для бойца, это был тоже очень... Вот 3-й этап был достаточно серьезным, потому что я понял, что я уже не тяну. То есть, как боец, я не тяну на уровень. Поэтому мне пришлось сделать огромную работу над собой, где-то прокачаться, где-то что-то там
позаниматься фехтованием, позаниматься какими-то единоборствами. Тогда я плотно занимался тайским боксом, то есть развивал ударную технику. Ты тогда массу еще набрал значительную, да? Потому что я помню, ты же долгое время был, ну, то есть я был высоким, ты был достаточно худощавым, то есть сейчас ты уже... 90 килограмм, да, я весил, но массу я поднабрал после 2013 года, когда порвал связки на колене. Третий этап истории партизана характерен тем, что парни не только забрались на вершину мирового топа, но и удерживались там в условиях, когда огромное количество соперников мечтало сбросить команду из Берна вниз. Пока еще это было вполне возможно. Этап, начавшийся с победы на главном турнире ЕСБ, окончился на менее мажорной ноте. Будучи чемпионами на протяжении 3 лет, 2010, 2011, 2012 годов, в 2013 году «Партизан» не участвует в отборе в сборную России по боям 5 на 5. В конце 2012 года череда неудач постигает команду. Сначала Андрей Киселюс рвет связку и выпадает из спорта более чем на год. А затем на турнире в Украине крестообразную связку рвет и Дмитрий Кунченко. Я тогда, конечно, не понимал, что это кресты. Я думал, сотряс, там какая-то дикая боль, звезды. Такой сотряс, что в ногу. Да, я упал, но зато теперь, когда мне говорят, что у меня там травма связок, я говорю: братан, ничего у тебя нет. Ну, какая-то микротравма есть. Точно понял, да, ты бы точно понял, это непередаваемое ощущение, никому я его не пожелаю. Еще какое-то время команда пытается продолжать выступать в ослабленном состоянии, но ничего хорошего из этого не выходит. И хотя отдельные бойцы «Партизана» отобрались для участия в королевской номинации 21-21, ослабленная травмами команда принимает решение не участвовать в отборе в номинацию 5 на 5. И вновь перед «Партизаном» две двери. За одной из которых спортивная пенсия и звание 3-кратного чемпиона мира, а за другой новый этап, полный боли, преодоления себя и новых вызовов. И «Партизан» был бы не «Партизан», если выбрал первую дверь. После этого мы еще попытались какое-то время выступать. Выступления были просто фатальные для нас в плане результата. Мы получили жестких звездюлей от ПЛК. В 2013 году на Продаре, мы приехали, да? Нет, в Эскалибуре, тогда еще в Эскалибуре был турнир, мы приехали туда вчетвером, и где-то в порядка 10 минут меня и Женю Гладкова окучивали Толя Панков, по-моему, и Мандулай и, по-моему, Саша Беляков. Естественно, больше всего досталось тогда, по-моему, Жене Гладкову, то есть, но звездюлей мы выхватили знатных. И через неделю мы поехали в Ставрополь, где встретились с неистовой пятеркой, тоже им проиграли, звездюлей не получили, просто проиграли. Вот. Поскольку и состав был ослабленный, и травмы, они, конечно, сказались. Вы-то просто приняли решение даже не идти на Продар? Или просто не вышли, потому что не вышли? Я вышел на Продар как боец, как капитан. Я уже тогда, по-моему, тогда это называлось вице-капитан сборной, по-моему. Я вышел, я отодрался в номинации 21 на 21. И после этого через неделю я лег на операцию и на пластику передних крестообразных связок. Это было больно, это было неприятно, но это надо было пройти, потому что мотивация вернуться на поле, мотивация вернуться в строй была колоссальная. То есть завязывать я не собирался. То есть уже тогда я понимал, что несмотря на все вот эти вот проблемы, я вернусь и грянем мы с новой силой. И мы действительно вернулись на принципиально новом уровне. Потому что вот эти сезоны с 14 по и далее, там, можно сказать, там, до 18, это были лучшие годы в плане боевой подготовки, физической подготовки, тактической, технической, материальной базы. То есть все было прям как надо. Многие бы сказали, что мы побыли там 2 раза, 3 раза чемпионами мира, мы поездили, мы себя показали, нам уже там 24 года, можно завязывать. Да, по спортивным меркам, в принципе, достаточно. Уже тогда мышление перерастало в более глобальное и амбициозное, и я понимал, что нет, что это только начало, что путь продлится, и что мы вернемся с новыми силами и на принципиально новом уровне. Так и произошло.
Я помню то «Динамо», с самого первого боя что-то пошло не так. Я посмотрел на них, они там были, ну вот, не соврать, колоссального роста, там выше 4 метров, все там по 300 килограмм весом. Потому что все заканчивалось массовыми боями, когда мы бились против всех. Там, мы с канадцами, по-моему, против украинцев, белорусов. Ну вы там, тем не менее, вы победили, все нормально. Ну, конечно. Лицо этой бедной продавщицы темного цвета, которая выслушивала их и пыталась понять, что они хотят, а они просили free potato, бесплатную картошку. Чернокожую даму называем чернокожей дамой, гомосексуалиста называем гомосексуалистом, а карликов мы так и называем карликами. Да? Просто насколько это политкорректно. Ну, мне тоже все равно. Ну, невысокие, в общем, люди. Невысокие ребята.